Все-таки костер еще не потух. Надо сюда налить воды все-таки. Вон какое пламя. Надо налить воды, точно, или прикопать. Ого, ого-го. Дыма нету, но огонь есть. Надо все-таки залить его к черту. Ветер может искру какую-нибудь унести в лес. Вон та, вон та. Вон не это, вон та. Очень она красная вся. Вон она там внутри. Вон та большая. Ой, то есть вон та. Не, это не. И не это, и не это, а вон та, вон та, вон та. Да какая вот та? это горит, вот. Вот это вот. Вот эта большая горит, да. Там внутри много огня. Все, теперь его вот так вот. Да не надо. Старые. Им, они старше меня. Хорошо. Лет на 100. Поэтому вот, все, наверное, справились. Не думаю, что справились, в общем-то, с этим костром, с одним. В лесу мне не скучно. Как красиво! Какая прелесть! Так бы их и съел бы. Ух ты! На бревнышке пристроились малышки. Красивые, красивенькие грибочки. Ох, какие милые! Им здесь хорошо, их никто не тронет. Они никому не нужны, кроме меня. Ой, батарейка заканчивается. Пойду забирать свои грибы. Богатство, свои грибы, те 4. Еще один нашла. Пойду искать дальше. Где-то вот здесь, в перекрестках этих, бурелому. Я их оставила. Особо не примечала, надеюсь их найти. Сейчас найду. Очень хорошо, что я сразу не нашла свои грибы. Я попала на поляну. Вон сколько грибов. Посмотрите на это чудо. Ой, чудо природы. Да. Их на рынке продавали недавно, люди говорили. Не знаю почем, но все равно это хорошие грибы. А французы любят строчки, не строчки. Тьфу. Французы любят сморчки на втором месте после трюфелей. Они же гурманы. А мы любим, что нам Бог пошлет в этом лесу. А здесь не только эти 3 гриба. Но строчка у меня нынче нет ни одного. Они очень редко у нас здесь бывают. Их мало. Вот. Еще такой гриб. Я надеюсь, ой, рядом еще один. Этот я уже видела. Вот где он, где? Ой, батарейка сейчас закончится. Вот еще один гриб. Но самое главное, надо снять на камеру. На телефон я не люблю. Ой-ой-ой, какой хороший гриб. Но вон там чудо. Я еще их много вижу здесь. Ё-моё, вот. Ой, ну вот это я попробую снять. Вот эти вот грибы, да? Ладно, покороче. А вот это так вообще. У тебя нож есть? Есть. Ну тогда отрежь вот это, я попробую тебя заснять, потому что здесь грибов. Ой, видимо-невидимо. Наверное, лесовик меня больше любит, чем ты. Может быть. Ну все, тогда с тобой не дружу. О, какой кудрявый. Да. Ну ладно, его надо разделать как следует. И в ямочку посадить этот корешок, наверное. Хотя он спорами размножается, я думаю, надо почитать про них. Я уже все про них забыла. Красивый гриб. Где? Батарейка заканчивается. А где? Еще Во что ты? очень много на одном месте. Люди сюда не зашли, а я пришла. Вот и хорошо. Я еще не нашла те свои грибы. А лесовик, наверное, поэтому нам и дал эту полянку, потому что костер тушили. Вот, нашла я их. Свои грибы, но, оказывается, не все такие крупные. Еще молодежь подрастает. Вот видите, какой маленький еще грибочек растет. Недавно проклюнулся. О, хорошо. В реке здесь маленький грибочек. Вон там, вон, Саш, вон там поляна большая. Маленький. И это уже порядочный, его большой. И вон там большой. Ну-ка.
И вот, большие, но у меня уже батарейка на исходе. Я успокоилась, костер уже не горит. Не дымит, не трещит. А мы уезжаем на поляну пообедать. Чем Бог послал? О, что это такое? Не,